Российские регионы повсеместно вводят режимы полной самоизоляции. Москва, Якутия, Свердловская, Саратовская области, Татарстан и другие субъекты обязывают граждан не покидать свои дома без экстренной необходимости. Однако Россия не первая. Страны, в которых угроза пандемии существовала раньше, тоже шли на подобные меры. Наш СОБКОР в Москве Максим Кардозу пообщался с якутянами, которые живут за границей, и расспросил, чем можно занять себя во время карантина. Еще недавно представить такой безлюдной Москву можно было разве что в фантастическом кино. Но городские улицы резко опустели не только в России, но и по всему миру. Эти кадры, например, снял наш земляк Владимир Дьяконов в Нью-Йорке. Грустно, ребята. Все бары, рестораны закрыты. На улице никого нет. Сегодня нам объявили новые цифры о том, что только по одному городу Нью-Йорк было зарегистрировано 17 856 случаев заболевания. 192 человека погибло. И, пользуясь случаем, я хочу попросить всех и каждого, пожалуйста, оставайтесь дома. В самоизоляции сегодня полмира. В ЮАР тотальный карантин на 21 день объявили на прошлой неделе. Без надобности людям нельзя покидать свои дома. Улицы патрулируют полицейские. Нарушителям грозят крупные штрафы. Первый карантин здесь ввели еще с 16 марта. Мы уже, допустим, с супругом более 2 недель на добровольной самоизоляции. Впереди нас еще ждет 21 день. Во время карантина я планирую заняться саморазвитием и спортом. Берегите себя, пейте витамины и, пожалуйста, оставайтесь дома. А это Франция. Карантин здесь ввели 2 недели назад. Вот что рассказывают наши земляки, которые живут в Париже. Я бегаю каждый день. Вначале я бегал с подругой из Якутии, которая живет рядом. Но теперь власти запретили бегать вдвоем, так что бегаю один. Появляются новые хобби. Кто-то из друзей начал изучать новые языки. Я лично монтирую свои фильмы, которые снял ранее. Во Франции карантин продлен еще до 15 апреля. Зараженных становится только больше. Но местные жители уже вполне подстроились под новые реалии. Конечно, с началом карантина отменились многие съемочные проекты, но в каждом моменте нужно искать и лучшую сторону, положительные вещи. В моей жизни, например, появились люди, с которыми я давно не общался и с которыми потерял связь. Мы теперь кричим с балкона каждый вечер, когда аплодируем врачам, кричим соседям «à demain», «bonne soirée», что значит «до завтра», «желаем вам хорошего вечера». Несмотря на социальную дистанцию, пандемия, напротив, сближает людей по всему миру. Как показывает практика, самоизоляция – это не самое страшное. Эксперты говорят, что освободившееся время нужно воспринимать как возможность для саморазвития. И главное – помнить о своем здоровье и здоровье близких. Максим Кардозу, Виктор Олесов, Москва, Нью-Йорк, Кейптаун, Париж.